Привет, Олег. Добрый вечер. Привет. Откуда вы? С Крыма. М -м -м, понимаю. Давно живете а в Крыму. Да нет, работаю здесь, а живу в Краснодарском крае. Так вас по соседству прислали, да? Ну, почти. Снимаете жилье или купили где-то? Компания. Снимать жилье. А что вы строитель или, или кто? Дороги строите или что строите? Строим, да. Дороги, все такое. Разное. Разное. Вот. Жилые дома строите? Хочу, чтобы мне, так сказать, командование предоставило квартиру в Крыму за особые заслуги перед Родиной. А вы откуда сами? Белгород. Белгород, вот. Это хорошо. Хорошо, Тут бомбят. Нет, ну. Хорошо. Естественно, бомбят везде, в принципе. Да не везде, не скажите. Вот тут, да, за Уралом не бомбят. Ну, так сказать, да, не, ну туда не, не, не долетают, да. Ну вот, видите, Стрек. им же тут разрешили стрелять по нам, чем не попадя. Угу. Ну, не знаю, куда будет у них долетать после этого. Ну, да мы это тут легко, раз на севере, за городом аэродром, и мы оттуда, взлетая на Харьков, совершаем налеты. А теперь они до него достают легко. Придется куда-то перебазироваться, меньше нести будем на себе, меньше дальность будет. Ну, вы понимаете, вы же строитель, понимаете механику процесса. Очевидно. Ну, конечно. Чем длиннее конечно. плечо, тем меньше несешь. Угу. Вы служите, да? Ну, я уже в военкомате служу, я уже свое отбил. кто а, по званию? Не важно. Хорошее у меня звание. Предпенсионное. А, ну, это хорошо. И на пенсию пораньше, да? То пораньше же не выйдет. Мобилизация. Я уже ушел в запас. Меня в 22-м вернули. Я только ушел, у меня раз и вернули. Mm -hmm. Понятно. Значит, сначала в поля, а потом в военкомат усадили. Тут поспокойнее все-таки. Конечно. Дай бог, чтобы все хорошо. Да и быстрее бы закончилось. Да как? Тут, тут уже почти три года. Это только вот... Это да, и что-то все. И все, тянется, и все топчемся, да топчемся, топчемся, да топчемся. Это просто никуда Погибло. не... Погибло. Погибло много. Не, не да у меня полный госпиталь это. тут. Ну, у нас тут прифронтовой госпиталь. Не фронтовой, но прифронтовой. То, конечно, полно. С точки эвакуации, mm -hmm. с точки стабилизации, выбрасывают в основном к нам. Если что-то там особенно тяжелое везут дальше, а основная масса здесь. Здесь, конечно, трэш. Ну, у вас в Крыму. Ну, вы в каком городе, в Крыму? Ну, возле Севастополя. Возле Севастополя? А, тоже аэродром нас где-то служба, да? Ну, там, недалеко. Вот. Ну, короче, возле Севастополя. Так вы тоже военные, да? Ну, работаем по объектам. По, по военному строительству. Ну, вы э, инженерные войска или вы летчик? Нет, я не летчик. Именно с, с, этот, как он называется? Обслуга аэродромная? Спецстрой отряд. Ну, там, ну, вы, то есть инженерные вы, войска? Спецстрой в России. Ну, да, да, да. А какое вы вызвание? Это... Ну, я вообще этот... Сержантский состав. Ну, сержант, сержант это же, так сказать, костяк вооруженных сил. Ну это да. А так вообще срочку на, на Сахалине служил. А сейчас, в 15 а сейчас контракт или как? Ну, скажем так, да. Они там тоже есть и краткосрочные, и длинносрочные. Не, ну это понятно, Разные. это понятно. Угу. А скажите вот э, по поводу Бельбека. Там же вроде сейчас поспокойнее, сейчас вроде не достают до него. Или достают Ну вот в окружности сколько были, ничего не было, ни, ни сирен, ничего не ни, ни, ни слышим. <клёх> ну хорошо, хорошо, это же хорошо. Просто вот я не знаю, как ну, будет дальше. Спокойно, с, да. с этими, э, как он там, которые с Хаймерса совлетают. Атака атак АМ, атака Мс, атака Мс. Ну, вот эти, да, которые... Баллистика. Баллистика. Да. От нее ж хреново уворачиваться от баллистики. Вот как хреново. Это по нам они еще таким не стреляли. Все больше дроны в основном. Иногда наши роняют на нас. Это тоже весело бывает. Ой, а что так? Ну, вам не знакомо понятие сход боеприпаса. А, ну, это да, знакомо. Много товарищей тоже служат. Да, и брата похоронил уже. Родного? 28 лет. Двоюродный. Ну, моего возраста. Сам пошел. Да, сам пошел. А как он обошел? Ну, я его водил лично. Что ты его? Я его отвозил лично в этот, как его называют. Ну, этот пункт призывной пункт. Ну, комплектование, был. понятно. Центральный. В Краснодаре, да. А что что Она ты его запрос... на смерть отправил брательника? Вест, не я, я его на, наоборот отговаривал, отговаривал. Ну. А где он воевал? Нет, я, нет, я пойду, нет, я пойду. Запорожское направление, ну, ну точно я там. Это в каком не, году? Не, не... Вот был год 9 октября, как его нет. Ну, его хотя бы тело вернули домой. Да, похоронили. Даже там, ну, может быть, дней, уже было 9 дней. И только дня через два вот привезли. Но это быстро по нынешним. Ну это быстро времени. по нынешним временам. Быстро. Многих вообще не привозят. Причем даже было, ну это как понятно, что цинковый, ну окошко было, как бы лицо целое, все это. А он ну, что, минов взрывное да. получил ранение или как или неизвестно? Э -э от выстрела танка. Я остался, и, и, и пол тазовой части. Оторвало, он был жив, но этот, от потери крови. То ну, есть, естественно, то, с, таким, с таким не живут, естественно. Оторвало, да. А так, оно, в принципе, так все целое, только вот это, ну, нижняя часть. Там. Это когда они вот это вот наступали, да? Ну да, они же там в этой в пехоте, в самой жопе, скажем так. Да. Ну, самое мясо, вот это. Ну, на... подожди, это в, в прошлом году, это Запорожье, это тогда они наступали, а не мы. Ну, либо они, я уже там, блин... А в какой, ладно, все... в какой он части служил? награда может, выплаты, все получили? Да, в этом плане все, все нормально. Ну, так как, когда были похороны, вообще же похороны за счет военкомата же. Ну, государство, а не военкомат. Просто военкомат, в ну, посредник. Да, да, но получилось, типа, вы его хороните, типа, за ну, сами там, а уже потом, типа, мы вам сколько-то там компенсируем. По квитанциям, типа, вот да? Не, не знаю, это, это типа так и есть, или, ну... Это, или... По, это, это кто вам сказал, военком сказал? Ну, это вот, там, созванивали же там сотрудники военкомата. Ну, это там, мудак какой-то вам сказал, потому что на самом деле... Вот я все говорю. На, я все на говорю. самом деле он просто скрысятничал и часть денег в карман засунул. Может быть и так, потому что ну не должно быть так. Конечно, не должно. должно Они должны заниматься и, и не организацией, важно, что... и, пучести, и все, и все остальное. И не важно, что там военный, там что он там зарабатывал, получал. Какая разница? Факт в том, что человек умер и нужно на это деньги. А как брать, как брательника звали? Руслан. А как Руслан объяснял семье, зачем он пошел воевать? Ну, мне вот интересно. Я всегда, ну, всегда спрашивал мне... пацанов, которые идут на фронт, которые через меня проходят. Они не все через меня проходят. но те, которые проходят, я всегда задаю вопрос: что тебя мотивирует идти воевать? Вот я спрашиваю, чем Руслан мотивировал? Ну, как он мне сказал, потому что он пошел, ну как сам он пошел. Буквально там через пару дней после того, как мобилизация. Ну, в сентябре 22-го понял. Частично, да. И типа, ну, якобы, я говорю, не надо, он говорит, ну, все равно типа мобилизуют. Я говорю, ну, не там, не 100% же может быть, типа, ну и вот так вот. А там, что он говорил, жене и родителям, это я не знаю даже. Ну, то есть ты не общался это... с ним на эту тему лично, да? Ну, я вот, вот ему задал вопрос: говорю, зачем? Ну, в, в, все равно, типа, мобилизуют, якобы уже в списках я есть, но это я не знаю, либо он придумал, это, либо... это истерика, это называется фатализм. Ну, да, типа, все равно это. Я говорю, я нет. Ну, ты же э, сейчас э, тоже позаб... хоть и в инженерных войсках, но не же служба. Или, или ты вольняшка штат, штатский гражданские? Нет, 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 нет. Именно инженерные, да. Постройки по всем этим объектам. Поэтому... А служишь сам давно? Mm, да нет, там что там, пару лет, ну как и вот это все, заваруха это все. Ну, что, а дом, вот, который тебе командование предоставило, это новострой? Mm, нет, это квартира там в да, как не в самом городе, а даже в этих, типа, Ну, как эти курортные поселки, поселки типа. А, это типа нас коттеджные там... гостевые дома, вот эти вот все, да? Ну, он как двухэтажный, тут пять квартир, типа балкон один и лестница с улицы. И вот так квартиры идут. К тебе летом в, в гости приеду отдыхать. А, да, пожалуйста. Только не знаю, куда. И вот так вот я в окно смотрю, вот туда, и мне прям море видно. Ну это где? Метров сто. Ну, это как объяснить? Ну, не, недалеко от Севастополя. Там ну, там, где Херсанаяс, там я просто знаю эти места, более-менее. Орловка, вот я, Орловка. я здесь. Не понял, тебя понял. Ну что ж тебе сказать? Братика, конечно, похоронили. Ну, это война, никуда не денешься. А то, что братик-фаталист, а? ну, это его, в конце концов, выбор был, он сам пошел. Я тебе скажу, как человек военный, когда это закончится, я не знаю, и закончится ли это mm. вообще когда-нибудь. Я одно знаю, они не из тех, кто будет сдаваться, они в этом отношении. На их земле война идет больше тысячи лет. Вторая мировая туда-назад прокатилась по их земле полностью катком. Первая угу. мировая точно также, поэтому как бы это люди не приучены сдаваться, поэтому когда это закончится, я не знаю, честно. Это да. Вчера вот попадались мне там, ну тоже здесь в чат рулетки, разговаривал именно с украинцами, мне интересно было по всем этим моментам. А ты этнически похож на украинца? Похож? Да. У меня брат родной в Харькове живет, ну по отцу, не по матери. И по как отцу. и как вы общаетесь? В телеграме, привет. Нет, как дела? ну как он Там, к этому так относится? Как он относится к тому, что ты воюешь ну, я, я против у него? него. Справшего конкретно типа. Он говорит, я в политику не лезу, и то, что родственные связи, мне это не попортит. Mm. Ну вот так он сказал. Понял. А если бы тебя в Харьков отправили и он бы оказался на твоем пути в армии противника? Да, вообще такие ситуации, конечно, блин, лучше их не допускать, а mm -hmm. так. Ты же понимаешь, что палец? это война, и это может случиться. Ну, это да, это да. А бывает. сколько лет брату по матери? 30, 36. Ну, так по он отцу. по паца, извини, я неправильно понял. Ну, он да, призывного, конечно. призывного возраста. Постоянно же это мобилизация, там непонятно, что у них так. Ну, я, тебе скажу, что, я тебе скажу, что вот этот вот указ президента о частичной мобилизации у нас в стране, это по сути тоже фикция, потому что с точки зрения военной никакой частичной мобилизации не бывает. Это либо мобилизация, либо не мобилизация. Нельзя, наполов... Нельзя быть наполовину да. беременным. Есть такая хорошая... Согласен. Есть либо та... полностью, либо вообще. Есть такая книжка хорошая, называется «Мозг армии». Бориса угу. Шапошникова, маршала Советского Союза. Так вот там эти аспекты расписаны по полочкам с математическими формулами. Очень интересно, я тебе скажу. Очень. И вот это вот прикрытие политическое, названием, частичная мобилизация, это ничто, ничто иное, как ну, простой популизм и нежелание говорить правду своему народу. Ну, да. Она же ведь указ-то никто не отменил, он же действует и по сей день. Ну да, начало-то было. А да, отменного указа не же не было? Документы, да, то есть что. А кем работает брательник твой? А я не знаю, так он... То есть вы не особо общаетесь? Ничего живой? не рассказывает, он, живой, живой? он мне как, говорит, типа, э, не то время, чтобы что-то там рассказывать, такое подробности какие-то. Но он за нас или все-таки за Украину? не лезу, говорит, в политику. Я говорю, поехали в Россию, ну, приезжай, типа, тебя тут встречу, все. Нет, говорит, ни ногой с Украины. Ну, там всю жизнь, что... Это, это ну, понятно, а как-то, ну, вот, честно, я не, не, не очень понимаю, кстати говоря, украинцев, которые... Э, вот мы... Белгород, это же совсем рядом с Харьковом. Мы их бомбим... Кажд, мы, мы их бомбим каждый день. Каждый божий день. И он говорит, что он не лезет в политику ну, я понимаю, что он может боя бояться ну, чего-то. Может сказать. быть, он мне так говорит, чтобы как-то, может, не, типа, не, не поругаться. Не травмировать не... тебя, да? Да, чтоб я с ним никакие вот эти темы не обсуждал, типа. Ну, я вообще с трудом себе представляю. Э, людей, которые сейчас могут от нас поехать туда или от них поехать к нам. Вот вообще с трудом. Ну да. Честно, это на ну, это У, это, это на десят... у нас-то еще можно, а, нету. У нас же тоже туда не заедешь, и оттуда, в принципе, не Конечно, едешь. нет. А военным вообще выезд ограничен за пределы страны. Да, да, да. Однозначно. В общем, это на десятки лет. А тебя как зовут? Максим. Я думаю, что Максим, знаешь, единственная причина, которая сподвигла вот этого погибшего идти воевать, это, наверное, у него кто-то погиб. Потому что иных причин, ну, как бы для этой войны, я тебе как человек военный говорю, не вижу. Вот вообще не вижу, их нет. Не Но б... погиб в, в плане тоже там или нет? Просто, ну. Нет, вот твой и... брат погиб там. Я У -у вижу причину, что он пошел, что кто-то из его друзей погиб. И он, типа, пошел мстить. Возможно. Потому я что иной точно причины я просто не может. вижу. Вот не вижу. Возможно. Я не вижу, что нас заставило, и нашего президента взять и начать эту бойню. Просто не, не понимаю. И как теперь из нее выходить, я тоже не понимаю. Да это вообще трэш. Ну, просто даже близко не представляю. <свят> Есть один хороший выход, но он на него же никогда не пойдет. Кнопка? Нет, кнопка. Кнопка это не выход. Кнопка это начало конца. Ну, да. Выход, который решил бы вопрос. Вот как в Афганистане. Мы забрали войска, и все, и война закончилась. Ну да. Все. Ведь Украина, ну, же, Украина на нас не полезет. Вот это однозначно. Территории новые, и там у, у тех одни условия. Максим, у помнишь, помнишь Гитлер тоже новые территории завоевывал, и чем для него это закончилось? Ну, ну да. Мне кажется, что если чувство самосохранения у нашего Ах, какого человека mm -hmm. есть, то он должен бы посмотреть на судьбу Гитлера. Мне кажется, Просто со совсем бы не мешало. Вывел, вывел войска и... Да. и все. Вывел войска и все. И все закончилось. Хотя бы, ладно, там Донбасс, ну, там, может быть, и они бы отдали бы Украину. я имею в виду Донецк, Луганск. Я сильно сомневаюсь. А... Я сильно сомневаюсь. Ну, Но знаю одно: из Куртка они бы вышли сразу. И никуда дальше за пределы своей границы они бы точно не пошли. Ведь Курск это же просто ответная мера, как Красная Армия в 41-м, ну, в 44-м зашла на территорию Германии. Это примерно такая же мера. Ну да, что им там да. ближе всего, скажем так, и они зашли туда. Да вот так вот, Максим, вот так вот живем, так и живем. А так разговаривал с украинцами вот вчера, и вот все поголовно, я не знаю, кто им в голову вбил, что Донбасс, бомбили наши, а не их. Ты, сейчас я не понял. Это ты имеешь в виду, когда? В 2014 году, когда начали вот это все бомбить, Донбасс. Да, конечно, они. Но вопрос, -то И вот вопрос они в чем состоит? Вот так... Смотри, Максим. В 1942 году, в декабре месяце, армия Паулюса прошла как нож по маслу сквозь масло через почти всю европейскую часть СССР нашей страны и дошла почти до Сталинграда почти угу. вошла в ну она вошла в город но оккупировать не смогла мы ну, ведь бомбили Сталин Сталинград потому что там была армия Паулюса угу. вот и они бомбили Донецк и Луганск потому что там была наша армия только по этой причине ну, Хар... а говорят они что бомбили наши мирных жителей но наши тоже бомбили. Наши сейчас бомбят Харьков, я это вижу своими глазами. Ждет этого. Нет, я имею в виду именно. Мирных Мер, жителей. Полутора миллионный город Харьков. Мы каждый день бросаем на него по, ну, как минимум, по, по 8 штук бомб. И минимум 250 ФАБ ну, управляемые. Ну, это... Нет, ну в основном по таким объектам, ну не. Просто так от Просто э, так. Скажем, Но это же бомба. Ты понимаешь, ну это же бомба. Это город полутора миллионник. По каким объектам? Вот буквально э, ну, где-то неделю назад прилетела в 12-этажный дом. Я совершенно четко знаю. Знаю локацию этого дома. Я раньше в Харьков ездил каждую неделю до войны. Я знаю, где этот дом находится. Знаю, что угу. там живут люди. Жили там мои бывшие друзья. Они теперь, конечно, считают меня уродом. Ну что ж поделаешь. Ну, ну что ж поделаешь. Многие так почему-то. Ну почему-то, потому что мы их бомбим. Ну, мы напали. Да, вот ну, тоже. Типа. И вот абсолютная аналогия и с Донецком и с Луганском. Когда мы находимся на территории противника, а мы считаем их противниками, ну даже объективно, то противник, ну, да. противник наносит удары по тем локациям, где расположены мы. Тут никуда не денешься. Так было и в прошлой войне. Белгород, мы ведь тоже бомбили, когда немцы в нем были. Ну, понятно, что если. Суджу мы сейчас. Мы сейчас, там, мы мы сейчас а... суджу бомбим, потому что там украинцы. Бомбим. Ну, почему двойные стандарты? Ну, то есть, мы можем бомбить свои города, а они, если мы там, не могут. Могут. Война это двусторонняя mm -hmm. штука. Да, и было бы неплохо, конечно, если бы кому-то хватило чувства самосохранения взять и закончить эту войну. Причем тогда бы и чем раньше бы это случилось, тем быстрее бы наступил э, вот реальный мир, не вот эта конфронтация между нами и между народами, а вот реальный мир. Тем быстрее бы рано зажили. Ну да. Но нет, ему его жизнь куда важнее, меньше, чем меньше бы потерь было. Ему его жизнь куда важнее, чем потери и наши и их. Их, на их потери ему вообще наплевать, да и на наши, судя по всему. Судя по нашему госпиталю, на наши потери ему тоже плевать. Да. Да, Максим, да. Да. Ну вот так вот. Ужас. Не знаю, что тебе сказать еще. Да, как-то так. Все плохо. Да, сержант, ладно, давай пока. Удачі. Не доходить, не доходить. Воно все розуміє, все знає. Воно з Кубані, в нього брат в Харкові. І все одно ну, приголомшлива безпомічність.